Собака кашляет. Что это? Что делать? Причин кашля собак достаточно много. Чаще всего встречаются две патологии – коллапс трахеи и инфекционные заболевания, например, вольерный кашель. Коллапс бывает у мелких пород собак и связан с особенностями анатомии трахеи этих животных. Лечат такой кашель хирургическим методом, либо с помощью препарата, снимающего отек у животного. Вольерный кашель – инфекционное заболевание, которым собака может заболеть при контакте с другой собакой или понюхав ее метки. Вольерным кашлем болеют только собаки, поэтому для человека он не опасен. Чтобы защитить свою любимицу от этой инфекции, нужно просто ее привить специальной вакциной, которая закапывается в носик. Обычно вольерный кашель очень быстро распространяется, примерно с той же скоростью, что и грипп у людей. Поэтому, вовремя привив свою собачку, вы сохраните ее здоровье. Если же собака все-таки заболела, то незамедлительно ведите ее к ветеринару. Доктор пропишет лечение, и ваша собака снова будет здорова. А я с вами прощаюсь. С любовью к мокрым носикам и пушистым хвостиком.